Всем привет. Прибыли на объект. Вызвали, короче, на объект. Не работает выгрузка из корма прицепы так сказать. Я не знаю, как модель правильно называется. У нас в стоит тут привод два редуктора. Ну, это неважно. Двигатель асинхронный на 11 кВт. Но сомневаюсь, что тут 11 кВт, 380 380 вольт, но 11 кВт тут не Максимум 5,5 ,5. 7 киловатт точно есть и пытается все 380 вольт э, работник сказал включил пуск что стрельнуло и и все короче проверяемся сейчас мы проверим его так что у нас так, кнопка пуск стоп так, и импортная магнитная э, импортный тепловое реле RTI 1322 установочный ток срабатывания тепловая срабатывание от 17 до 25 ампер ну 25 -ка. и советский поляцкий магнитный контактор верх ногами показываю PMA 4200 PUHL 4 в сделано в СССР понятно в СССР все делается но Оказывается, что не все. Ну, делалось. Проверяем. Тут где 220. Туда тоже. А тут нема. Ну, есть. Секундочку. Сейчас зафиксирую. Так. Чтобы видно было индикатор. Так, проверим. 220. Так, у нас проблема ли в розетке, или в проводе. Шукаем дальше. Так, проверяем но резетки. Не хочет проверяться. Я хочу. Оказывается, что у нас и тут проблема. Ладно, сейчас разбираемся. Да, я другой индикатор. И проверяю. Ну, между нейтралью и фаз 220. Цей показывает 70. И между фазом и 380. Показывает. С чем цей индикатор отличается от, ру... от того первого? Цей у нас 77 Е. Для перемену постоянно т... напруги від 70 до 1000 воля той Очень вот чим отличається. Це більше на напругу. Це такий модель 55ем. А цей 70-57ем. Ладно, поїхали далі. Скорее всего тут провод. Де це шарахнув. Зараз будемо разматывать. не, вроде правда цели, но сейчас размотаю. Тут а, у нас какая-то круточка есть. Сейчас мы поднимемся. Это тоже фини надо нормально заизолировать. Угу. Выяснилось, элементарная причина неработы. работы. Фазы не было. То была, то не была, потому что провод шатался. Туда таркнулся, то не таркнулся. Появлялась фаза, пропадала фаза. В том дело, что тут кабель АВВГ 4 на 10 хорошо не зажимается и болтик дуже не затянутый и фаза дешла короче и плюс еще не про эксплуатация выдергивают трехфазную вилку вот вся причина сейчас все запрацює. так ящик закрываем Всім пока, де следующе відео все працює. У нас фази не було. У нас фази не було. Всім пока.